Финансовый год подходит к концу. В ходе традиционного оперативного совещания подводили некоторые итоги. Данные на пятницу 20 декабря по реализации нацпроектов в регионе вызвали обеспокоенность у Романа Старовойта. Национальный проект «Жилье и городская среда». У нас почти миллиард рублей в этом году на реализацию национального проекта предусмотрен. Кассовое исполнение на пятницу 64%. Риски по региональному проекту формирования комфортной городской среды в Курской области касса 37%. Мероприятия по благоустройству мест массового отдыха населения, общественных территорий, муниципальных образований. Кассовое исполнение конечных получателей 53%. При этом по 7 муниципальным образованиям касса 0. Сроки по технопарку «Кванториум», нацпроекту «Демография», «Здоровье», малое и среднее предпринимательство» вызвали некоторые опасения главы региона. Уважаемые коллеги, я так понимаю, что мы все национальные и региональные проекты по текущему году должны выполнить с нужным качеством и в срок. Поэтому прошу следить, и осталось буквально 2 дня, все платежи на личном контроле, смотрите, чтобы мы потом в ручном режиме с казначейством не работали уже под Новый год. Анастасия Рашидова при содействии пресс-службы администрации Курской области, ТВ6 Курск.